Всем привет, друзья! Сегодня у нас новые истории, которые вы еще ни разу не слышали, но, возможно, могли читать в комментариях. И по традиции, прежде чем мы начнем, я хочу напомнить, что все вы можете стать спонсорами нашего канала. Благодаря этому вы будете смотреть все ролики первыми. Так что если у вас в стране эта функция не заблокирована, то, пожалуйста, присоединяйтесь к нашим спонсорам. Ну и давайте уже начнем. История первая. Здравствуйте. Когда я был маленьким, у нас дома жил домовой. Это знала вся семья. Прошли годы. Мы переехали в другой поселок и забросили дом. С тех пор мы забыли о нем. Прошло лет 26. В том доме никто не живет и по сей день, хотя спрос на жилье есть. Я вспоминаю, как со школы пришел домой и поставил чайник на газ, и потом забыл о нем. Я вспомнил, что нужно его выключить, и пошел на кухню, а чайник выключен. Я в недоумении рассказал все родителям, и они сказали, что это домовой. Сейчас мне 40 лет, а тот дом заброшен до сих пор. Год назад я поехал посмотреть, может, кто-то живет там, и зашел. Дверь открыта, окна поснимали воры, а все, что внутри, превратилось в свалку. Мне стало грустно, и вдруг я почувствовал шуршание в одной из комнат. Стало не по себе, но я все понял, это домовой. И ушел. С тех пор прошел еще год. И вот сегодня, послушав истории на эту тему, мне стало очень жаль того домового. Я хочу поехать в тот заброшенный дом и забрать его с собой, в новый дом, в котором я теперь живу. Ведь он нам помогал, и я думаю, не раз. Когда я это сделаю, то обязательно напишу. У нас тоже живет дома домовой. Мы с ним мирно существуем. Он нас и дом охраняет. Вещи тоже берет поиграть. Но если я прошу их вернуть, то как бы случайно на них натыкаюсь в тех местах, куда мы их никак не могли бы сами положить. Например, ключи от машины. Искали 2 дня. А когда я попросила помощи у домового, то через 5 минут я в ванной проходила по коврику. Чувствую что-то под ступней. Подняла ковер, а там ключи. Мы с мужем живем вдвоем. Дети взрослые и живут в других странах. В это время не гостили у нас. Животных нет. Как ключи могли закатиться под ковер сами? А когда дочке было 8 лет, она в своей комнате свечу на полу зажгла и уснула. Но кто-то ее толкнул. Она проснулась. А тут стул горит. Она нас разбудила. Успели все вовремя погасить. Отделалась легким испугом. А вот когда дочке 20 исполнилось, она захотела друзей в дом пригласить, вечеринку устроить, зная, что мы уезжаем в отпуск. Правда, разрешение от папы получила. А я за дом переживала, поэтому помощи у домового искала. Поговорила с ним по душам, поделилась своими опасениями. И мы с мужем, хоть сердце и не на месте было, но когда вернулись, то оказалось, что вечеринка не состоялась. И даже закадычные подружки дочки не смогли просто у нас переночевать. А домовой нашу девочку всю ночь пугал. А на утро она взяла ноги в руки и уехала в Норвегию. Там у нее была работа. Это только малая часть моих невероятных историй. Вернусь позже на ваш канал со своими рассказами. До скорого! В студенческие годы, в начале 2000-х, я жила на нескольких съемных квартирах. И в каждой из них ко мне приходили домовые. Да, они были в каждой квартире разные. Самый первый случай. Завела я с вечера будильник на работу, на полчаса раньше, чтобы голову утром успеть помыть. В итоге помыла вечером, а будильник не перезавела. Позвонил. Думаю, есть еще полчаса. Поваляюсь. И в полудреме меня начинает парализовывать. Не могу пошевелиться и что-то сказать. У меня открыты глаза, и я взглядом по комнате провожаю что-то. Он подошел к кровати, взял меня на руки, покружил и положил обратно. Придя в себя, я пришла в ужас от мысли, что когда я была маленькой, бабушка мне описывала это состояние, когда приходит домовой. С тех пор без молитвы спать не ложусь. Если забуду помолиться, частенько наплывает состояние паралича.
Но сейчас я стараюсь тут же выйти из него. Читаю молитву и засыпаю. Они меня не трогали никогда и ничего не говорили. Я до сих пор не знаю, что они от меня хотят. Бабушка рассказывала, что домовой выгонял их с дедушкой из старой квартиры. Душил ее. Когда она рассказывала деду, тот не поверил, посмеялся. А утром он говорит: «Мань, правда домовой приходил. Ночью как ущипнул меня за яйцо. Прошу прощения за подробности». Еще случай бабуля рассказала про свою подругу. Уж не знаю, правда или нет. Когда домовой пришел к этой подруге, она спросила: «К худу или к добру?» А он ей: «Сейчас задую и уйду». Да, домового я тоже видела в пограничном состоянии. Проснулась, открыла глаза и вижу, на ногах сидит мужичок страшненький, и свисают сальные пряди длинных волос. Я испугалась, закрыла глаза, откинулась снова на подушку. Прочитала «Отче наш». Ну и хочешь верь, хочешь не верь, открываю глаза. Смотрю, нет никого. Жили тогда с родителями мужа. Свекровь коммунистка. Думаю, скажу ей, ведь примет за сумасшедшую. Мне потом сказали, что если сидел на ногах, то это к переезду. И через пару месяцев мы переехали. А позже я читала, что домовой похож на хозяина дома. И это так. Но свекровь все же была симпатичней. У нас был домовой очень заботливый и очень переживал за нас. И если должны внезапно приехать гости, не очень добрые, он ночь напролет шуршал, бегал, прятал. И, наверное, когда у него сдавали нервы, залазил под кровать и дубасил по матрасу, так что подлетали сантиметров на 10. Поначалу все было очень страшно, но когда все поняла, даже пугаться перестала, знала, чего ждать. Дом этот был вообще странным, даже какие-то неупокоенные приходили. Вот тогда мне было страшно до жути. А было так. Муж в командировке. Я одна в большом доме. Белые ночи. Сплю. Сознание начало просыпаться от чужого присутствия. Мозг проснулся, а глаза страшно открыть. Немножко приоткрываю. Возле кровати стоят 3 мужика. От них веет холодом. Одеты, видимо, в чем схоронены. Это мое предположение. И между собой разговаривают. Один говорит: «Смотри, как она сладко спит». Другой: «Да тише ты, а то разбудишь». Я, сама не своя от ужаса, начинала в уме читать молитвы. И они просто растаивали. Дед моего мужа, уходя на войну, оставил свою жену Лизавету с 5 детьми. Моей свекрови было 9 месяцев. На него пришла похоронка, и Лизавета очень горевала. Начала чахнуть и сохнуть. А когда молодицы сутками уходили работать в колхоз, то кто-то заметил, что в дымоход ночью залетело огнево, огненный шар, и поняли, что посещает Лизавету нечто в обличии мужа. Она призналась, что да, приходит к ней и живет с ней по ночам. Что только не делали, но помогло только то, что когда она ложилась спать со своими детьми, а он приходил и звал ее, она его всегда посылала. Так и спаслась. После все прекратилось. Много чего пережила эта героическая женщина. Все дети выросли достойными людьми. Моей свекрови сейчас 83. Здравствуйте. Хочу поделиться своей историей о сонном параличе. Со мной это периодически происходило в возрасте с 14 до 17 лет. В то время еще не знали, что это явление имеет научное объяснение. Поэтому я была твердо уверена, что это домовой. И что это к переезду. Так и случилось в итоге. Но суть не в этом. Когда это случилось в очередной раз, когда я опять испытала дикий ужас, я с трудом смогла открыть глаза. И на моей груди сидело нечто живое, но не похожее ни на что. Костлявая кожаная подушка с одним единственным длиннющим костлявым пальцем, который тянулся к моему лицу. Это сидело на моей груди и, судя по всему, имело огромный вес. Мне стало так страшно, что я стала пытаться сбросить это с себя. В итоге я перевернулась и как бы лечу с кровати на пол. И сразу следующий кадр.
Я стою в своей комнате. Напротив меня маленький, худенький и абсолютно лысый человечек с огромной головой. И он говорит мне: «Вы 3 моих ангела». В то время в квартире жила мама, я и младшая сестра. А я его спрашиваю: «Почему ты ко мне только приходишь и душишь только меня? Что я сделала? Почему я?» Это был крик души. А он в ответ как будто бы и не слышал, что я ему сказала. И опять говорит: «Вы 3 моих ангела». И какой-то странный свет стоял в комнате, такой нежный и уютный, лился с улицы в комнату. На земле нет такого света. Наш гораздо ярче и жестче. Не знаю, приснилось ли мне это все, или это были галлюцинации, но это было так правдоподобно, что сложно не поверить. К тому же, когда я рассказала об этом своей соседке, она рассказала про своего домового, что он у них тоже маленького роста, с тоненькими руками и ногами и большой головой, только с бородой. И он сказал, что они для него святые. Вот такая история. Интересно, кто они? Раз живут рядом с нами и, несмотря на наши не всегда хорошие поступки, считают нас святыми. В детстве домовой часто давал о себе знать, когда я жила у родителей. Самые жуткие воспоминания сейчас расскажу. Было лето, каникулы, утром родители на работе, а я в доме убираюсь. Лет 12 мне было. Пошла отнести вещи в шкаф и слышу, как в соседней комнате, через которую я только что проходила, играет гитара старшей сестры. Но я понимаю, что в доме я одна. Медленно прохожу в ту комнату. Гитара лежит на кровати, и струны играют сами по себе. Я с криком выбежала на улицу. Через полчаса, отдышавшись, я все же решила войти в дом. Когда я начала подходить к комнате, гитара снова заиграла, и я снова выбежала из дома. Таких попыток было несколько. В итоге я стояла на улице несколько часов, ждала, пока папа не вернется с работы. Меня отругали за то, что не убираю. И тому, что я рассказала, конечно же, не поверили. Вторая история. Я утром собиралась в школу, уже обулась, и вижу, как у межкомнатной двери опускается ручка, и дверь открывается. Слышу шаги. Цокнула плитка. Она цокала только если на нее наступают. Я заорала и выскочила. Таких историй, где я что-то слышала и ощущала в доме, очень много. Но вот это я прям видела своими глазами. Хочу поделиться своими встречами с домовыми. Встречи эти были в разных местах и с разными домовыми. В первый раз это было в роддоме. Меня завтра должны уже были выписать. И вот после последнего кормления я подождала, пока все угомонятся, и последняя пошла в туалет. Когда вышла, то увидела, что в коридоре темнота и тишина. Все уже спят. Было около часа ночи. Я прошла в палату и села на кровати. Было очень темно. Я еще лечь не успела, как на меня прыгает что-то лохматое и пытается меня уложить на подушку. Я не испугалась, а просто рассердилась. «Что ты меня укладываешь? Я и сама могу лечь». Легла, повернулась к стене и сразу уснула. Второй раз это было дома. Муж был на работе. Он работал сутки через 3. Дети спали в соседней комнате, а я долго читала книгу. В 1 часу выключила свет и легла спать. И тут с меня начали стаскивать одеяло. Я говорю: «Холодно, что ты меня раскрываешь?» Вдруг одеяло стало как бы на меня наползать и накрыло почти с головой. Я испугалась, вскочила и включила свет. Почти до утра читала, не могла уснуть. И в 3-й раз встретилась с домовым у родителей в квартире. Родители сильно болели, и я решила перевести их к себе, в частный дом. Знакомая записала мне наговор, чтобы быстрее продать квартиру. Надо было помыть полы, прочитать на воду наговор. Там была просьба к домовому помочь найти ему новых хозяев. И эту воду вылить на перекресток. Я так и сделала. А ночью домовой пришел и стал меня душить. Я стала читать «Отче наш», и он исчез.
А я наутро повторила ритуал. И через день пришел покупатель, который и купил эту квартиру. Вот такие 3 встречи. Это было в середине июня 23 года. В общем, недавно. Месяц выдался жаркий, и я ушла от мужа спать на пол, на матрасик, на кухню. Там прохладно было. Среди ночи слышу, как что-то вошкается под моим задом. Извините за подробности. Думаю, к худу или к добру. Сказать не могу, все тело как деревянное, а оно только что-то недовольно бурчит и вошкается. Ну, думаю, сейчас я тебя поймаю. Собралась силами и рукой попыталась его схватить. И поймала за руку. А ручка-то детская, как у ребенка лет 3 или 4. Как он затопал ножками, да так громко, я напугалась и ручку отпустила. И пришла в себя. Такая жуть накатила. Я с матрасиком вприпрыжку назад к мужу. Видимо, недоволен он был, что пришла я и заняла его место. Позже я его прикормила. Сейчас вроде не беспокоит. Спасибо всем, кто пишет свои истории. Разговариваем с подругой по телефону. Говорю, что после капитального ремонта дома стало очень тихо и спокойно. Раньше постоянно какие-то звуки, шорохи были. Списывала на домового, а теперь его будто нет. Видимо, услышал. Потому что почти сразу, как сквозь землю провалилась маска для сна, которую я на глаза надевала от яркого утреннего солнца, чтобы подольше поспать. Сделала генеральную уборку. Заглянула куда только можно. И если учесть, что живу я по принципу минимализма, где у каждой вещи свое место и ничего лишнего, я удивилась, что пропала она бесследно. На следующую ночь засыпала я под сериал, а когда проснулась среди ночи, оказалось, что исчез пульт. Бывало, что я во сне его на пол уроню, а у него нет крышечки от отделения для батареек. Он падал, и батарейки вываливались. Проверила на полу, поискала под диваном, осматривала все внимательно с фонариком. Не найдя нигде, заглянула даже в последнее непроверенное место, в сам диван, хотя понимала, что туда никаким образом ничего попасть не могло. Сон я окончательно перебила и сильно рассердилась. Начала вслух ругать домового. Такой, мол, сякой. У других домовые помощники, дом и вещи берегут, а ты пакостишь мне. И чего тебе только не хватает. Дом держу в чистоте. Все у нас мирно и спокойно. А ты? Отдавай немедленно пульт. Слышу легкий шорох под диваном. Заглядываю с фонарем. Вижу пульт у самой стены с противоположной стороны от той, куда мог бы упасть пульт. То есть в 2 метрах. Достала его шваброй. Батарейки на месте. Будто его аккуратно взяли и спрятали. Пошла перекурить. А сама вдруг продолжаю. И маску мою отдай. Наверное, ты упер. Снова шорох. Маска лежит на том же месте, где до этого лежал пульт. Я же только что светила там фонарем и шерудила шваброй. Я уверена, что маски там не было. Сменила я гнев на милость. Говорю ему: ну теперь давай мириться. И поставила угощение ему на блюдечке. Дала ему имя. Сказала, что жить теперь будем мирно. И чтобы не ныкался по углам, а спать ложился на диван, в ноги, где кошка у меня спит. Видимо, предложение он принял, потому что кошка в ту же ночь ушла из ног в голову. Однажды днем мы с дедом сильно поссорились. По-моему, мы что-то не поделили с младшим братом. А дед его очень любил. И если брат жаловался деду, то дед не всегда разбирался, кто же виноват. А сразу начинал злиться либо на меня, либо на сестру. Так вот, однажды он ему что-то наговорил. И дед меня бросил его маленькую машинку. Да бросил так, что она мне в лоб попала. Кинул он не сильно. Но этого вполне хватило, чтобы ручьем пошла кровь. Причем боли я не чувствовал. Я сорвался и выбежал на улицу, где бабуля следила за сестрой, пока та гуляла. Я сел на лавочку рядом с бабулей, и та мне быстро дала влажную салфетку. Мы с ней договорились спокойно вернуться домой
и сделать вид, что ничего не произошло. Все-таки старенький человек был мой дед. Лучше поберечь его нервы. Что мы и сделали. Бабуля с ним, конечно же, поговорила. Ночью я спал на боку. Трисы на окнах были закрыты. Комната тоже была закрыта на ключ. И я всегда так ложился спать, абсолютно все закрывая. Я вдруг просыпаюсь и смотрю на стену, ведь я спал, отвернувшись к стене. Было немножко светло, но поскольку я был полусонный, меня это не смутило в мрачной темноте. Потом меня как будто что-то заставило медленно развернуться на другой бок. И пока я разворачивался, я увидел над собой что-то прям очень светлое, как будто Патронус из Гарри Поттера. Не скажешь, что шар, да и вообще что-то светлое, но неопределенной формы. Когда я вот это светлое заметил, оно вошло прямо мне в лицо. На следующий день я подошел к бабушке и сказал: «Слушай, можешь считать меня сумасшедшим, но вчера надо мной что-то светлое висело, а потом вошло в мое лицо». На что бабушка ответила: «Ты знаешь, я тоже что-то необычное слышала ночью. Я сплю, а комната, где бабуля с братом и сестрой спала, всегда открыта для проветривания. А дед спал возле балкона, и всегда видно его ноги со спальни бабули». Так вот, бабуля отвечает: «Я сплю и слышу, как кто-то ходит по квартире. Смотрю, дед спит, вижу его ноги. Смотрю на твою комнату, дверь закрыта, а ты ведь если надолго выходишь из комнаты, то не закрываешь дверь, ибо незачем ведь быстро возвращаться в комнату. Я до сих пор не знаю, что это было тогда. Есть предположение, что покойная мама приходила нас мирить с дедом. Возможно, это и повлияло на наши будущие отношения. Конечно, чем старше он становился, тем хуже у него становилось со здоровьем. Но прям за 2-3 года до его смерти мы очень сблизились. Он всегда любил подчеркнуть мою неправоту, когда я высказывал недовольство в каких-то определенных ситуациях. А в последние годы я к нему спокойно мог войти в комнату, где он сидел за ноутбуком и играл в пасьянс, и высказать ему недовольство о погоде, о своем начальстве на работе, о чем-то там еще. И он либо комментировал какой-то момент совершенно спокойно, либо просто молча слушал. Опять же, Бог его знает, что тогда висело надо мной той ночью. Но если оно реально помогло нашим отношениям с дедом, то пусть это прозвучит неблагодарно с моей стороны, но слишком поздно. Раньше нужно было. Теперь мне его очень не хватает в жизни. Особенно такого его, каким он был после того дня и в последние свои годы. Я по сей день помню эпизод, как мама в коридоре, где горел свет, смывала косметику, а в комнате, где уже был потушен свет, лежала я и ждала ее. У кровати появилась старушка. Я ее еще в детстве наименовала Бабой Ягой. В платочке, старенькая такая. И она так грозно цыкнула на меня: «Спи!» И я помню, как я от страха отвернулась к ней спиной и забилась к стенке. Потом, когда выросла, то смеялись с мамой, что, возможно, я просто не узнала ее без косметики. Но шутки шутками, а мне никто не верил. И говорили, что я просто уснула. А я на всю жизнь эту старую бабулю запомнила. Мне было лет 5. Я долго уже интересуюсь темой астрала. Читал Роберта Монро, слушал Хами Синки и тому подобное. И однажды на одном YouTube-канале я услышал совет, что можно выйти в астрал при помощи союзников, так сказать. Нужно каждый день на ночь как бы молиться. Типа такого. Астральные сущности одного со мной порядка. Когда я буду спать, пожалуйста, разбудите мое астральное тело. Точность формулировки не важна. Главное верить. У меня уже были иногда спонтанные астральные выходы. Поэтому в это я сильно верю. И начал молиться так каждый день перед сном. Сколько это продолжалось, не помню. Периодически так делал. А потом забросил на долгое время. И тут вдруг у меня участились ложные пробуждения. Это очень специфическое состояние, когда тебе кажется, что ты проснулся. У тебя есть нормальное сознание,
тактильные и слуховые ощущения. Все очень реалистично. Но на самом деле это еще не сон. Так вот, просыпаюсь однажды лежа на спине. Подобное уже было неоднократно. Встать не могу, глаза открыть не могу. Как бы парализован частично. Начинаю шевелить фантомными руками. Тактильные ощущения прям один в один, как настоящие. Ощупываю лицо, тело. Все очень похоже на реальность. Хлопаю руками. Встать не могу, только руки шевелятся. Хлопаю руками в ладоши. И слышу звук, такой же, как в реальности. Опять хлопаю. И тут слышу, как из соседней комнаты мне кто-то хлопает в ответ. Я делаю пару хлопков. Мне опять в ответ короткие аплодисменты. Я настраиваюсь своим вниманием на этот звук. Зрения нет. И мне кажется, что там что-то есть. И это что-то женского пола. Страха у меня вообще не было. Я подзываю это нечто жестом левой руки. Оно идет ко мне, но не очень охотно. Залазит ко мне прямо на кровать, где я лежал на спине. Я начинаю это нечто ощупывать. По ощущениям, оно шарообразное, но какое-то аморфное, сантиметров 60 в диаметре. Где-то так. Спрашиваю у него: «Ты человек?» «Нет». Продолжаю ее ощупывать. И тут у меня как бы зрение немного проявляется, и я вижу, что оно черного цвета. И в ответ на мои ощущения оно отрастило маленькие ручки и тоже начало ощупывать мою голову. «Я тебе открываю канал», — сказала оно, ощупывая мой левый висок. «Немного поболит». И все. Здесь я проснулся уже по-настоящему. Висок у меня немного болел, но болеть он начал еще до этого ложного пробуждения. В общем, ребятки, тема с астралом сложная. Другое дело, что никакого профита от него в реальном мире нет, как правило. А вот крыша может поехать легко. В дурдом могут положить. Я много таких глюков ловлю на просыпании. Но живем мы, к сожалению, в физическом мире, в котором нужно что-то есть постоянно. И, конечно же, нужно работать. Кому интересно, читайте Роберта Брюса «Астральная динамика» и его же книгу «Монография по астральной проекции» и его практику под названием «Тактильная визуализация» или сокращенно NEW. Новые пути энергии, активация чакр, плюс аутогенное погружение по методу доктора Шульца, либо прогрессирующая релаксация. Это позволит вам войти в особое трансовое состояние сознания. Тело спит, а разум бодрствует. Ощущение особой тяжести в теле и остановка внутреннего диалога. Оккультист Оливер Фокс называл это третье состояние сознания, а Роберт Аллен Монро – фокус 10. Это фундамент, а там уже вас будет просто выбрасывать в астрал. Главное – практика. Дорогие друзья, пишите вы свои истории, и, возможно, они будут опубликованы на этом канале. Также не забывайте подписаться и активировать колокольчик оповещения. Если ролик понравился, ставьте лайк. Если нет, ставьте дизлайк. Посмотрите и другие наши ролики. На канале очень много историй зрителей. Ну а на сегодня все. До новых встреч. Пока.